Джованни Батиста Пиранези – гениальный человек своего времени. Как считает официальная история, он был археологом, художником-графиком, мастером архитектурных пейзажей и еще много кем. Но по мнению некоторых исследователей, на самом деле он был в первую очередь археологом и работал на территории Европы, которая была погружена в воду. Либо потерпела другие катаклизмы, но по истечению какого-то времени вода ушла или просто появилась возможность туда попасть, и люди приехали туда с целью исследования и заселения. В пользу этой версии говорит тот факт, что Джованни Батиста изготовил более 1300 произведений на медных пластинах, а это значит, что он должен был делать по одной пластине примерно каждые 8 дней на протяжении всей своей жизни. При этом нужно было успевать проводить археологические работы и еще делать много чего, так что для меня все это звучит, мягко говоря, неправдоподобно. Но если допустить то, что Пиранези проводил обычные археологические работы, фотографировал объекты и описывал их, то пропадают все противоречия и странности. Сложно поверить в возможности таланта Джованни Батиста выцарапывать вручную на медной пластине одну и ту же местность, сохраняя пропорции и положение объектов с разных ракурсов. Логичнее, потому разумнее допустить, что это все именно фотографии. Сделана эта фотография, буду называть вещи своими именами. Вот с этого балкончика, куда указывает стрелка, обратите внимание, арка и одинокий столб на своих местах, только под другим ракурсом. Если присмотреться, то на первом фото видны сваленные в кучу деревянные колеса, которые лежат слева от столба, на втором фото и часть пристройки также видно. Забегая вперед, скажу, что все размеры относительно человека и построек на всех фото одинаковые, что неудивительно, это же фото. Далее рассмотрим вот эти 3 замечательных столба. Их Пиранези очень любил изображать, давайте подумаем. Так много работ. Каждая работа шедевр. Если работать руками, то где-нибудь обязательно должны быть какие-нибудь мелкие неточности. Ну хотя бы раз за всю жизнь. Рука хоть чуть-чуть, но дернулась бы. А если он переделывал, добиваясь идеального изображения, то это в разы увеличивает темпы работ. Допустить, что у него были помощники, также нелогично, потому что если это так, то это должна была быть группа гениев, и каждый из них выпускал шедевр каждый раз. Когда становится очевидным, что это фото, начинаешь вглядываться в них и понимаешь, с нашей историей явно не все так ясно, как нас учат в школе. Поразмыслив, логическая цепочка выдает такую картину прошлого когда-то на Земле. Причем не так уж и давно. Жили люди разного роста. Судя по фото, это были люди в основном 3 видов. Первые привычные нам – 1,52 метра. Вторые от 3 до 5 метров. И последние, самые важные, так как именно их мы назвали богами, от 10 до 30 метров. Я понимаю, что это звучит не так, как мы привыкли верить, но в реальности единственный шанс понять, что же все-таки происходило на нашей планете несколько столетий назад, это побывать там лично. А этого мы сделать не можем. Так что если уж размышлять по-честному, без чьей-то фантазии, логики и додумывания, то до того, как мир стал таким, каким мы привыкли его видеть, на Земле могло происходить все, что угодно. Особо ярым скептикам прошу не забывать про квантовую механику и исходящее из нее устройство нашего мира. Очевидно, что по этим шикарным залам некогда гуляли совсем не такие карлики, как на фото. Кстати, многие фото подписаны именно как археологические объекты, а не как картины. Нас вообще почему-то не смущают такие гигантские размеры зданий. Зачем? Как? Почему нам проще свалить все либо на страсть к гигантизму, либо на фантазию автора? Характерная особенность всех фото в том, что на них мир явно после какого-то потрясения. То ли после потопа, то ли после какой-то войны. Очевидно, что люди на фото как будто лишились тех, на ком держался этот мир, и теперь, оставшись одни, учатся жить самостоятельно. По мне так, если хорошенько покопаться, то у такой версии куда меньше загадок и противоречий, чем у официально принятой. Кстати, многие объекты с фото можно посетить и в наше время. Вот так они выглядят сейчас, насколько глубоко можно заглянуть в визуальную историю своей страны, то есть увидеть достоверные изображения жизни прошлых веков. Мы можем представить жизнь в Римской империи по картинам, фрескам высочайшего художественного уровня.
датированным началом нашей эры, можем увидеть облик городов Западной Европы на гравюрах XV века. Но достоверные изображения русского государства появляются гораздо позднее более раннего достоверного изображения торговых рядов. На месте ГУМа я не встречал. Никольская башня еще не надстроена в стиле готизирующего романтизма, а Казанский собор уже сильно перестроен и отличается от той реплики 1636 год, которую мы уже привыкли видеть с 1994 года перед Кремлевской стеной. Присутствует внешний периметр укреплений, срытый в начале XIX века. На самой площади экспозиция трофейных турецких пушек. В большом разрешении можно полюбоваться на внешний вид самих москвичей. Вот только профессиональные граверы, глядя на его шедевры, в один голос утверждают, что это фотографии, изготовленные по неизвестной современникам технологии. Смотрите сами, детализация просто нереальная. Таких сложных произведений гений наваял великое множество. Одной человеческой жизни явно недостаточно, чтобы освоить такой массив исторических сценариев, воплощая в гравировке каждую мельчайшую деталь, включая птиц на заднем плане, летящие по небу облака, тени и трещины. Это начало XVIII века, когда якобы весь мир ходил в лаптях. Сколько жизней потребуется художнику, чтобы настолько детально зафиксировать реальность, пусть даже и выдумку. Наверное, потребуется целый полк ассистентов и подмастерий, отец его был резчик по камню. И в юности Пиранези работал в мастерской отца Элор Боуселлага на Большом канале, которая выполняла заказы архитектора Д. Росси. Обучался архитектуре у своего дяди, архитектора и инженера Матео Лукези, а также у архитектора Т.Ш.А. Скальфарота. Изучал приемы живописцев-перспективистов, брал уроки гравюры и перспективной живописи у Карла Дзуки, известного гравера, автора трактата по оптике и перспективе, брат живописца Антонио Дзуки. Самостоятельно изучал трактаты по архитектуре, читал произведения античных авторов. К чтению его пристрастил брат матери, аббат. В круг интересов молодого Пиранези входили также история и археология. Как художник испытал значительное влияние искусства ведутистов, весьма популярного в середине XVIII века в Венеции. Джованни Батиста Пиранези оставил потомкам сотни уникальных рисунков и чертежей, на которых запечатлел реконструированные руины древних римских зданий. Его работы до сих пор используются в качестве учебных пособий при обучении студентов архитектурных факультетов во многих престижных европейских университетах. Сейчас я приведу те самые доказательства о всемирном потопе XVIII века, которые разбросаны по всему миру. 1. Упоминание о потопе в XVIII веке был всемирный потоп, в Российской государственной библиотеке встречаются, в которых недавние времена делятся на периоды до и после потопа. Николай Трубицын о русских народных песнях, переведенных Пушкиным на французский язык, Виссарион Белинский в своих изданиях. Писем. В некоторых справочниках можно обнаружить, что 19 ноября 1824 года произошел самый мощный потоп в городе Санкт-Петербург. Вода поднялась на 43 метров над привычным уровнем воды. Скорее всего, это и был тот самый потоп. 2. Почему леса молодые? В XVIII веке был всемирный потоп, наверняка над этим вы не задумывались. В действительности все леса практически молоды, то есть деревьям от 200 до 300 лет. А ведь лиственница и можжевельник живут по 500 лет, ель колючая 400-600, а дуб вообще больше тысячелетия. 3. Вечная мерзлота, тут есть два момента. Высота оледеневшей воды равна 35 метрам в некоторых местах. Как вам такая крошечная незаметная волна? Во льду порой находятся останки животных и растений тропических территорий. Сейчас льды отходят, на их местах появляются южные растения, но они, вымирая, заменяются морозостойкими. В сборнике по русской истории 1789 года «Древняя российская библиофика» это описывается. 4. Осадочные породы в XVIII веке был всемирный потоп, куда делся слой осадочных пород с северного побережья Евразийского континента. Видимо, его смыло, оставив за собой голый камень, а на юге этот слой уплотнился. Поэтому именно на юге,
стали развиваться поселения. 5. Соленые озера. В XVIII веке был всемирный потоп. Благодаря потопу на больших высотах над уровнем моря образовались соленые озера. Что если не потоп, если до сих пор не обнаружен способ их образования? Например, озеро Цинхай в Китае находится на высоте более 3 километров. 6. Руинизм. В XVIII веке был всемирный потоп. Художники XVIII и XIX веков рисовали под странным стилем руинизм. Все рисовали разрушенную цивилизацию, колонны, арки, большие здания, мосты, башни и так далее. Если вглядеться, можно увидеть, что на всех зданиях растут растительность, большая и маленькая. Ага, люди специально поднимали землю на 5-6-метровые здания. 7. Культурный слой. В XVIII веке был всемирный потоп. За 200 лет этот слой поднялся бы на пару сантиметров, но точно не на 7 метров. Тысячи, а то и миллионы зданий по всему миру закопаны по 2 этаж. Кто из здравомыслящих будет делать окна и двери в земле? Для чего все это? Провалиться здание на такую глубину просто не сможет. Рассматривая европейские события XVIII века, нашел много удивительного, что пропустили приверженцы данной теории. Оказалось, что действительно в те времена случилось много знаменательных событий. Здесь и мощное Лиссабонское землетрясение 1755 год, и цунами, докатившиеся до Америки, и пожары, превратившие в руины известные города. Но это не было глобальным, хотя и принесло много бед. Всего лишь частные местечковые катаклизмы, описанные в литературе и запечатленные на картинах известных художников, небывалая мощь сооружения. По нашим меркам, неоправданная. Изучая архитектуру Рима, я не могу отделаться от этой мысли. Все сделано очень крепко, надежно, точно. Затраты на строительство неимоверные. Глобальная катастрофа произошла 23 сентября 1692 года после полудня. В этот день ушел под воду северный материк Гиперборея. Причины ухода неизвестны, то ли война атлантов с гиперборейцами, то ли природная катастрофа. Но факт тот, что сейчас этого материка нет, а на картах 15-16 века он еще был обозначен. Гиперборея ушла под воду, подняв огромные волны и выбросив миллиарды кубометров грунта в атмосферу, которая привела к эффекту ядерной зимы и выпадению огромного количества осадков, вследствие чего и резко изменился климат на Земле. Раньше, до катастрофы, климат на Земле был более мягкий и теплый, в частности в Якутии был климат, как сейчас в Смоленске, и там росли яблоки, а в Питере было также тепло. Как на юге Италии, поэтому все дворцы и храмы строили без отопления, с огромными окнами, и ходили в простынях и сандалиях. Экологи, говоря о глобальном потеплении, намеренно искажают факты и винят в этом деятельность человека. Но они знают правду в том, что человек тут ни при чем, а идет обычное природное восстановление климата на докатастрофный. То есть в Питере через 50 лет должно стать и станет, как сейчас на юге Италии. Так что глобальная катастрофа – это совокупность многих разрушительных факторов, таких как цунами, вулканическая деятельность, землетрясения, выброс в атмосферу верхнего слоя материка, смена климата, выпадание огромного количества осадков, селевые потоки и многие другие катастрофические факторы, следы которых мы наблюдаем и сегодня в каждом городе мира в виде засыпанных городов, улиц и домов. Все нижние части зданий, которые называют подвалами, это сохранившиеся допотопные, докатастрофные остатки строений, а все, что сверху, это уже поздняя надстройка. Между нижней частью здания и верхней может быть разница в 150-200 лет. Верхнюю надстраивали в начале XIX века, а нижняя часть вообще неизвестно, когда построена, потому как данных о ней нет. Когда надстроили сверху еще 3 этажа, то ставили на фасаде дату, например, 1875 год. И эта дата многих альтернативщиков сбивает с толку. Вроде здания постройки конца XIX века, а подвал засыпан на 4 метра глиной, как так? Это что же, выходит, потоп был в конце XIX века? Или даже ядерная война в XIX веке? Дата на здании – это не дата постройки всего здания, а именно только надстроенных сверху 3 этажей. Как я уже говорил,
между засыпанным подвалом и надстроенными этажами может лежать лет 200, а то и более. По поводу засыпанных подвалов. Это вообще не подвалы, а первые этажи допотопных зданий. Не строили раньше подвалов, не было в них надобности, так как сделать пристройку или отдельно стоящий амбар куда дешевле, проще и быстрее, чем рыть подвал, благо на Руси земли всегда хватало. Слово «подвал» очень молодое и вошло в наш лексикон уже после глобальной катастрофы, когда стали восстанавливать разрушенные здания и надстраивать этажи над развалинами. Все эти подвалы происходят от словосочетания «то, что под завалом», подвалом, то есть то, что завалило глиной и селевым потоком. Основная часть материка Гиперборея, сакральной горой Меру и входом в Тартар, подземное царство, ушла под воду сразу, осколки же материка в виде огромных островов уходили еще на протяжении многих десятилетий XVIII века. Каждый уход такого острова поднимал огромную волну с севера и обрушивал на побережье в виде локальных наводнений. Эти локальные наводнения очень хорошо засвидетельствованы в европейских источниках, например, рождественское наводнение 1717 года. К осколкам Гипербореи относится и легендарная земля Санникова, которая была последним кусочком ушедшего материка и ушла под воду в середине XIX века. Именно на поиски земли Санникова были нацелены арктические экспедиции барона В. Таля, убежденного в существовании Арктиды, Гипербореи северного полярного континента, побережье которого, по его мнению, и наблюдал Яков Санников. Катастрофа 23/9 уничтожила почти всю прошлую цивилизацию, но кое-где все же сохранились библиотеки, книги, описания технологий и так далее. Пиранези делал свои детальные зарисовки развалин уже по прошествии 50 лет после катастрофы в 1745-60 годах. На его гравюрах отчетливо видно, что на крышах зданий уже растут большие деревья, то есть после катастрофы прошло минимум 40-50 лет, что соответствует дате по фризским источникам. Пиранези делает свои зарисовки по указанию свыше с целью глобальной ревизии оставшейся недвижимости. После глобальной катастрофы к этому периоду как раз уже успели образоваться первые европейские княжества, идет полная ревизия, делится оставшееся наследство прошлой цивилизации. Собираются библиотеки, книги, технологии. Новые хозяева начинают присваивать и восстанавливать заводы и фабрики. Цивилизация приходит постепенно в себя. В начале XVIII века, 1717 году, ровно через 25 лет после катастрофы, новые хозяева мира официально создают тайное общество вольных каменщиков, масонский орден. На тайных собраниях, в масонских ложах, кукловоды и узурпаторы власти договариваются о сокрытии катастрофы и древней цивилизации с целью сохранения своей власти и сохранения имущества, незаконно ими присвоенного. Вводят строжайшую повсеместную цензуру, и пишется план единой мировой истории, которую потом весь XIX век будут подгонять и редактировать, вплоть до XX века. Именно в этот момент и всплывает античность со всеми трудами и авторами. Я не утверждаю, что Пифагора или Эратосфена не было, возможно и были, но они вероятнее всего принадлежали к правящей допотопной элите. Расе 5-метровых гигантов, земных богов, и жили не 2000 лет назад, а совсем еще недавно, в 15, 16 или даже 17 веке.